знаю, насколько меня еще хватит. Я просто хочу спокойной жизни. Доминик, я слышал, тебе нужна работа. В моей автошколе тебе найдется место. Вот уж не думал, что я когда-то стану инструктором. Эй, Торетто, ты уже выбрал себе машину? Я буду на своей. Впервые за долгое время я был счастлив. Так спокойно. Что он из себя возомнил? Но, как обычно это случается, я лишь нахожусь в плену своих собственных иллюзий. Многие здесь тебе не рады. Надо выяснить, кто из нас лучше. Почему это опять происходит? Мы многое прошли с тобой, Доминик. Здесь таких, как ты, не любим. Я никому не отдам свое счастье. Прошу, не ввязывайся в это. Есть только один путь. Мирного решения не будет. Вокзальный запах пляжа. Ё-моё. Куда собрался, Торетто? А ну, пошел вон. Мы решим все здесь. Встретимся на финише. Что там у меня шумит? Неужели я проиграл? Доминик, я тебе помогу! В какой бы пропасти я ни оказался, только настоящая дружба придает мне силы. И так было всегда. Ты проиграл! А ну-ка, заткнись! Жить будешь. Что за фигня? Нет! Этого не должно было случиться. Только мне суждено все исправить.